Дедушка, о чем ты думал в последний бой, смотря в глаза всем родным ребятам, когда ты друга закрыл с собой и был убит уже в 45-м? Ты был убит, чтоб родились мы. И брат Ванюшка, и я, и мама. Я верю, что на нас смотришь ты, и вопреки всем смертям ты рядом. Мы, пожелтевший, храним портрет. Нам от тебя только он остался. Увы, не купишь назад билет, но знаем, дед наш врагу не сдался. А брат мой Ванька, он прям как ты, такой же смелый и громогласный. Он перенял все твои черты и вспоминает про подвиг часто. Дедуль, ты нас бережешь всегда, хоть столько лет с того дня промчалось. Победа, весна, для тебя она последнюю оказалась.